Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас две посылочки, очень интересные, долго я ждал их. Вот, сегодня получили и давайте вскроем. Одна штука, я посмотрел в ютубе, такая штука, она проверяет, сколько берет кабель и насколько быстро будет заряжаться мобильный телефон или другие тому подобные предметы. Вот. А вторая штука, это должен быть кабель. Ну, главное, чтобы его не разрезать, не испортить. Так, откроем. Вот такой вот кабель я заказывал 2-метровый, потому что мой родной не достает до кровати. Вот. Ну, продавца просил именно синий. Вот, так что все пришло, все отлично, пришло вот это за 26 дней, вот это пришло за 23 дня. Так что ссылочки будут в описании и рекомендую продавцов. Спасибо за просмотр, до свидания.